Так, это уже следующий день. Пришел с работы. Вернее, шел с работы. Что у нас творится? Посмотрите. Опять помел снег. Опять все метет. Вот такая погода. Света белого не видно. И подсыпает хорошо. А мне сына везти сегодня, чтобы не стала трасса. Вот это самое такое, чтобы трасса не остановилась. А снег подсыпает хорошо. Ну, посмотрим, что будет дальше. Время только 8. Время только 8. Настоящая метель. На улице так и продолжает мести. Аленин брат приезжал. Поехал. Сегодня день рождения у него. Вот, а у нас тут время 11. А у нас тут идет готовка. Салатик под шубой уже. Красота. Что-то селедку мы такую купили, филешку. Не стала дочь целую покупать. Вот. Мясо размораживается, шея. Не знаю, что будет с ней. И там что-то еще печется. Батончики пекутся. Угу. Красота. Тут еще тесто. Еще, наверное, хлебушек будет. Не знаю, что будет. Почему он не пошел? Внучечка сидит в телефоне. Ну вот, а я сейчас буду перегружаю. С Ютуба сейчас на Дзен буду загружать ролики. Так, ну снежок поменьше пошел. Все течет. Все течет. Дорогу у нас прочистили. Вот трактор прошел. У нас хорошо, хоть с этим проблем вообще никаких нету. В администрации свой трактор. И дороги чистятся. Только снежок и уже все чистят. Ветерок стихает, уже не так метет, как было утром. Сын уехал. Говорит, я на автобусе. Говорит, не рискуй по трассе. Мало ли, я поеду на автобусе. Потому что трасса у нас тут подъем с двух сторон. И такое дело, что может быть и пробка, и все что угодно. Так что сынок поехал, как ясное солнышко. Приехал, меньше суток дома побыл и уехал. Вот трактор шумит, ходит. Я сегодня, наверное, сяду. Ролики повыложил, монтировать нечего. Вот, сейчас сяду, шнуры попаяю. Нужно заняться шнурами. Привести в порядок. То мероприятий прошло много. Сейчас будут мероприятия. У меня все длинные шнуры, микрофонные, все пришли в негодность. Поменять нужно разъемы. Не знаю еще, мне пришли с Алиэкспресс, я выписывал. Поставлю, посмотрим, как они работают. Если нормальные, значит, закажем еще. Если ненормальные, будем заказывать еще подороже.
Так, форс-мажор. Автобус к нам не пришел. Повезу сына в город на автобус. Но приходится ехать. Все, гараж замкнул. Да и автобус школьный стоит. Наверное, не ездил сегодня. Погода такая. Наверное, за детьми не ездил. На углу стоят Алена и Амадей. Так сына зовут Амадей. Сейчас заберем и пожмем. Так, прибежали. Алена с сыном побежала на рынок. Вот до автобуса еще время у него 25 минут. Вот. Я тоже там сбегал по делам. Сейчас Алену жду. Вот. Не знаю, может еще чего будем покупать. Ну, трасса вроде подразбита нормально. Ну, вот и снег, и дождь, непонятно что. Непонятно. Так, благополучно я доехал. Алену высадил, пошла на работу. Мусор вывезли. Машина все. Сейчас вот там встретилась мусорная. Вот, все. Все нормально, службы работают. Ой, хорошо. Все. Стоит машинка. Ой, скоро буду добираться сюда. Не получается пока. Пока никак не получается. Так, ну что, день начался с метели. Форс-мажор, сына отвозил. Сына привез, у дочери зуб дал. Сейчас опять выгнал машину. Съедем в Сулин. Позвонил. Алена позвонила в поликлинику. Время 3. Они до 4 работают, должны успеть. Так, прибыли в поликлинику. Доча побежала. Вот это здание серое. Вот это поликлиника. Ну, побежала. Ей врач прислала сообщение, чтоб шла прям к ней. Сейчас она ей положит лекарство. Знакомая хорошая. Вот, побежала она. Я стою, жду. Вот это пожарная часть наша. Там почта. Вон крайнее здание. Даже памятник почтальону там есть. Так, все. Прибился к дому. Все, сделали зуб. Вот. На послезавтра она поедет там еще лечить. Ну, уже на автобусе. Вот такой день у меня. Вчера говорил, что завтра никуда мне не нужно. Все будет спокойно. А оказалось так, что вот полдня пришлось прокататься. Ну ничего. Все наверстаем. Небо стало разъясниваться. Стало небо разъясниваться. Снег прошел, все тает. Все потихонечку тает. Ну хоть снега нет. А если разъяснится, будет мороз. И тогда будет гололед. Это к бабке не ходи. А если будет мороз, будет гололед. Что у нас тут? Градусник показывает. +1.
Так что вот такие дела. Время без 10:05. Без 10:05. Сели с Аленой попить кофейку, дух перевести. Тоже прибежала с работы, с внучей осталась, а мы с дочерью поехали в больницу. Сейчас, наверное, опять пойдет на работу. Ой, нас что-то вторую неделю у нас работа колбасит. Колбасит и очень сильно. Да, мамочка? Работа нас вторую неделю колбасит, да? Садись. Попей чаечек. Что, на работу пойдешь сейчас? Опять до ночи? Мы с тобой видимся, Оля, час в сутки видимся. Мы уже спим там вместе с тобой? В одном доме? Да, на разных этажах. Давай, собирайся и иди. Сейчас пойдет на работу опять. Вот так и живем. Так, сижу тут на дзен. Ролики просматриваю. Я хотел показать вам. Сыночек мне. Па, нужна тебе монетка. Ты ж собираешь. Привез вот такой 10-рублевую монетку. Вот 22-го года. Такая монетка. Ходячка. И вот такую. 10-рублевая. Город Таганрог. И такую монетку привез. Как-нибудь ролик сниму, что у меня есть. Я собираю монетки, банкноты, ну, не очень фанатично, но любовь у меня к этому есть. И любовь к этому с самого детства. В общем, может, статейку напишу, а может быть, просто сниму. Может, просто сниму видео, расскажу.